Директора Федеральной службы по финансовому мониторингу Юрию Чеханчину присвоено звание «Почетный гражданин Красноярского края». Долгое время он работал именно в нашем регионе. Здесь он ликвидировал последствия аварии военной ракеты и боролся с терроризмом. Подробнее об этом расскажет Галина Сергеенко. Медаль и удостоверение почетного гражданина Красноярского края вручает губернатор Красноярского края. Юрий Чеханчин стал 18-м почетным гражданином края. Это самая высшая награда в регионе. Ее дают жителям края в знак признания их личных заслуг в различных сферах – научных, технических, творческих. Юрий Анатольевич родился в Красноярске, а вырос в Минусинске. Отучился на инженера-технолога, затем поехал на работу в Назимовский леспромхоз, Енисейский район. Через год он стал старшим прорабом, и его перевели в поселок Кашурниково Курагинского района. Через 2 года снова повышение. Я фактически отработал на 4 работах, 4 профессии у меня было. Первая это была у меня строитель, и я очень радуюсь, что она у меня была. Вы, наверное, все знаете стрелку красноярскую и знаете сквер. Так вот, первый колышек на этой мусорной свалке забивал я. И тротуарчики, бордюрчики делал я. Поэтому я, когда приезжаю, я всегда прихожу на это место, опускаю руки в Енисей, мой, говорю: здравствуй, батюшка. В конце 70-х годов Юрий Чеханчин решил сменить деятельность и ушел на службу в Комитет государственной безопасности СССР. Там он курировал научно-техническую сферу, а позже служил в Федеральной службе контрразведки России. За эти годы под его руководством удалось предотвратить множество преступлений, в том числе и захваты заложников. Про красноярца даже сняли небольшой документальный фильм с описанием его биографии. Полковнику Чеханчину пришлось искать решение, как спасти Красноярск от ЧП с военной ракетой, у которой при перевозке возникла опасность утечки ядовитого топлива гептила. Также он ликвидировал аварию на Красноярском водозаборе, вел переговоры с воздушными террористами, захватившими самолет. Но больше всего Юрий гордится тем, что никто из его подчиненных не был ранен. Даже спустя годы большая часть его работы в органах находится под грифом «секретно». Позже он продолжил трудиться уже в столице страны. Юрий Анатольевич уже более 20 лет в Москве. Я с ним встречаюсь очень часто по разным поводам. И меня не покидает ощущение, что он по-прежнему в Красноярске. Он в курсе всех наших событий, больших и малых дел. Скажу больше, он является автором и созидателем множества крупных достижений Красноярского края в его новейшей истории. Напомним, что звание почетного жителя края является высшей наградой в регионе. Его учредили в 2001 году. Первыми были удостоены столь высокой награды ученый-геолог Виктор Неволин и бывший руководитель края Павел Федирко. Галина Сергеенко, Эдуард Баглай, 7 канал.